стаи собираются, ждет их за моря дорога дальняя. Яркой, веселой, зеленое, до свидания, лето, до свидания. Ты течешь, как река, странное название, и прозрачен асфальт, как в реке вода. Ах, Арбат, мой Арбат, ты мое призвание, ты и радость моя, и моя беда. Ах, Арбат, мой Арбат, ты мое призвание, ты и радость моя, и моя беда. Вчера, сегодня и завтра. Yesterday, today and tomorrow. Somehow, without Olga, all the days seem the same for Victor. Passengers come and go, and Moscow lights are a long way from Pavlovsk, the home of Olga's parents and her brother, Sasha. Papa болен. Olga's father's ill. And the future is uncertain. Он не знает, что будет. Нет, Оля. Я не знаю, что теперь будет. У тебя будет пенсия, папа. Да пенсия-то будет. Но я хочу работать. Я работал в этом совхозе 25 лет. 25. Много видел, много делал, много мечтал, много работал. Много дум я в тишине продумал, много песен на себе сложил. И на этой, на земле угрюмой, счастлив тем, что я дышал и жил. Ты еще любишь Есенина? Очень люблю. Замечательный поэт. Пап, через полгода ты опять будешь работать. Нет, не буду. Буду на пенсии. Буду сидеть дома. Буду читать газеты, буду писать письма. Телевизор есть. Папка, ну что ты? Ты у меня еще молодой. Он сейчас будет. Кто? Сашка. Оля! Саша! Ну как ты? Что у тебя? Знаешь, я завтра не работаю. Что мы будем делать, а? Негде сесть кругом, путь далек лежит, там в степи глухой. Как здесь хорошо. But for Olga, life is not so simple. Все не так просто. How to live? That is the question. Как надо жить? Sasha has one answer. Долго. A long time.
души сила, чуя сердце мечтает. Ой, Саша, как же здесь хорошо. Да, здесь хорошо. А у тебя? Все хорошо? Все нормально. Нормально хорошо или нормально плохо? Все это не так просто. Все совсем не просто. Да, это правда. Трудно сказать, как надо жить. Да, трудно. Ну, я знаю, как надо жить. Ну, как? Надо жить долго. О, смотри. Я первый рядом, Квайчер, я первый. Замерзаем сил, набравшись сил, чуя смертный час. Товарищу отдавал наказ, он товарищу отдавал наказ. Ты, товарищ мой, не попал мне зла, здесь степи глухой, сохрани.